А ты заслушивался скрипом? Не заслушивался. Вот сейчас я не слушаю музыку Скриптонита, она мне не нравится. Ну, он слишком стал собой. Объясни. Ну, просто странная музыка, я ее не понимаю. А раньше? Не с музыкальной точки зрения, а с точки зрения личности. Раньше я понимал ее, конечно. Ламбада до сих пор в чартах висит, если что. Давай-ка разберемся, что значит стал слишком собой и с точки зрения личности. Всегда Какие-то был ценности странным. не тебе транслируют или что? Ну, не знаю, помимо ценности транслировать, наверное, в социальных сетях, там люди пускай решают. Если я слушатель Скриптонита, я хочу подпевать его трек, я иногда не понимаю, что он говорит. Поэтому я слушаю старые треки Скриптонита, и новый трек «Не расслабляйся» я слушаю, да.